Всем привет! И сейчас я играю в Star Stable. И сейчас я зашла в Star Stable Horses, чтобы показать вам одну лошадку, которую я бы хотела приобрести. Тихо. Так, заходим. Тихо. Так, вот он сразу нам вышел. Очаровательный чудило. Я хочу, чтобы это был конь. Вот, как бы сейчас. Вот, и просто брат сидит, он не хочет уходить, как бы пусть будет так, но надеюсь, меня будет больше слышно. Но вот, этот конь, когда я его куплю, у него, по идее, не должно быть этой гривы, как вот это, но если будет, то, если она не изменится, то придется смириться. Но я хотела поспрашивать еще, если вы знаете, если, когда я приобрету лошадь, можно будет изменить гриву, если нет, то я сразу же изменю имя на кобылу, хотя я не хочу, чтобы она была кобылой, потому что у меня две кобылы и андалузская, и еще, один конь андалуз. И я хочу, чтобы у меня был еще один конь андалуз, как бы, вот. У меня есть деньги, но сегодня я покупать его не буду, потому что у меня еще не до конца уровень, не до конца уровень его. И как бы и еще, я могу сейчас кое-что сделать, чтобы прям вот это вот все сделать, чтобы я могла забыть. Но сейчас я как бы не хочу. Я хочу купить завтра, потому что как бы я еще раз переболела. И сейчас уже как бы вечер, и заходить в игру я уже не буду, только если завтра. И думаю, зачем мне его сейчас покупать, если я как раз завтра выполню задание и уже куплю вот этого вот красавца. Вот это вот. Прям вот. Этого вот минуту, я не знаю, как его еще назвать. Вот. В принципе, я смотрю на его рысь, и рысь как у Лудитана, так сказать. Видите, он бежит как у Лудитана, но никак. Но в игре он, наверное, будет бежать так же, как нормальный андалуз, как настоящий андалуз. Надеюсь, это просто такой образ, типа. Не, так-то андалуз даже очень идет такая рысь. Очень даже идет такая рысь. Да блин, очень даже идет на самом деле. Так, давайте я еще попробую. Он еще прикольно очень прыгает. Давайте я вам сейчас покажу. Вот видите, он очень классно прыгает. Мне даже понравилось, как он прыгает. Но на самом деле он вроде бы по-другому тоже прыгает. Ну вот, как бы так вот. И последний прыжок остался. Вот, но в целом мне понравился этот конь, вообще крутой. Вот, вообще он самый классный, и мне он очень понравился. Надеюсь, я буду с ним играть, ролить и понять задание, хотя я еще даже не всех лошадей прокачала. Ну ладно. Всем пока. Надеюсь, вы подписаны на мой канал, поставите лайк за это видео. Ну, всем до встречи, всем пока. Кстати, заходите смотреть покупку андалузской лошади. Она должна выйти в субботу или в воскресенье. Ой, во вторник или в среду. Как бы вот так. Ну, всем пока.